одна из проблем в том что до 18 лет дети молодежь да есть где заниматься есть внешкольные различные учреждения после 18 абсолютно нечем было заниматься ну у нас в 2010 году создали мы общественную организацию добропольский центр молодежи добро целью этой организации как раз было создание молодежного центра потом объединились несколько общественных организаций и совместно добились того, что выделено было помещение. Начал заниматься, потому что появилось больше информации в интернете, как-то более стали доступны какие-то ресурсы, появилось больше знаний, съездил на пару тренингов, заинтересовалась есть возможность не приходить к городским властям, дайте денег, а наоборот привлечь в город дополнительные средства, на которые уже реализовывать какие-то социальные проекты. Мы проводили и музыкальный фестиваль, и различные спортивные мероприятия. Ну, то есть все, что заинтересована молодежь. Собирается некая инициативная группа в каком-то направлении. Мы ищем на это финансирование и продвигаем это все вперед. Ми знаходимося в такому специфічному місці. За будинками нас з дороги не видно, тому це таке місто для тих, хто знає. О, наші користувачі. Відвідувачі інтернет-центру. Бібліотека, така, як вона має бути, з книгами, але ми вже більш. Наш шлях таких перетворень стала бібліотека. Це простір, це публічний простір, це місце для зустрічі людей. Я бібліотекар за професією, за покликанням. В бібліотеках відбувається дуже багато цікавих заходів, різних проєктів. В центральній бібліотеці в зараз такий цікавий проєкт відбувається: анімація для людей з інвалідністю. Це проєкт інтеграції цих людей в суспільство. Вони навчаються спілкуватися між собою перш за все. Ще одну ініціативу ми вже запустили в цій бібліотеці: це Green Art текстильна майстерня. Ми разом з нашими відвідувачами на одній єдиній швейній машинці виготовляємо екоторбу шопери для такі екологічна сумка, зроблена своїми руками, краще ніж куплена. І ми свідомо відмовляємося від поліетиленового пакету. Звісно, мы не вырешиваем экологичную проблему в глобальном и разумении. Так, за кроком, кожен, починає с себя, робимо те, що можемо. Если что-то хочешь, чтобы было в твоем городе, нужно сделать самому, так сказать, брать ответственность, какие-то проекты. Потому что даже если кто-то сделает, оно, оно может быть не нравится самому тебе, ты все равно не будешь удовлетворен. А когда вот э, есть у людей идеи какие-то и даешь им поддержку, возможность где-то привлечь финансы, где-то там договориться с властями, людей это пугает, как, куда пойти. А когда ты видишь классные инициативы, вот такие низовые, и когда люди видят, что это воплощается, тогда появляется своя ответственность и свое чувство вот этой принадлежности к городу что да, я здесь живу, да, это мое место, и уже не просто там как детской площадке или какому-то объекту э, ощущения, mm -hmm. а совсем другие чувства появляются. Вот это мы как раз сделали, был конкурс мини-грантов, и мы помогли ребятам, которые занимались волейболом на асфальте, то есть это и травмы, и вещи портятся. Мы помогли им написать эту проектную заявку, там была сумма всего 15 тысяч гривен. вот мы купили стойки, разметку, мяч, сетку. Потом мы с городом договорились, чтобы они нам место здесь выделили. Город нам выделил около 150 тонн песка и около 40 тонн щебня. То есть здесь полметровый где-то котлован, технику, они помогли, выпилили несколько старых деревьев. Все это волонтеры, человек 30, молодежи, лопатами раскидывали. И в том числе лавочки, это мы своими руками их тоже делали. У нас организация творцы истории молодежная. И у нас такая как бы миссия, мы формируем успешный, здоровый образ жизни. Это когда вот такие низовые инициативы мы как раз стараемся поддерживать и реализовать. Жители решили, мы со всеми активистами, что это промышленный город, индустриальный. Здесь две шахты, вокруг них все строится, это такое все серое, сырое. И у нас был экозапрос. Не площадки детские, металлические, красные, а вот все в эко-стиле, в стиле дерева, чтобы как раз привлекать, формировать у людей. Потому что мы понимаем, что однажды шахты закроются, но город должен быть интересным, и у людей мышление должно формироваться другое, чтобы были места, в которые можно показать. Не так, что, ну вот, как ДК, те же под копирку, раньше все делалось. И вот это то, что мы сами придумали, сами с дизайнерами, архитекторами спроектировали. И вот здесь будет вот это основание, заливается, вон уже столбики залиты под амфитеатр. То есть это деревянная такое будет полностью площадка с такими рядами будет прозрачная крыша, в том числе уличная какая-то мебель, где мы сможем смотреть фильмы или проводить какие-то творческие вечера. Мы назвали это Сквер-21, потому что мы здесь хотим 21 инициативу провести. Здесь тоже есть у нас клуб друзей, вот кто будет ухаживать, кто там участвует, кто что-то делает, и мы будем думать дальше, как здесь его оживлять. А после 21 захода дальше мы самостоятельно будем проводить все наши мероприятия, активности, которые мы вот проводим в помещении или в молодежном центре, но ну, там мало. Допустим, творческий вечер, пригласить музыкантов, уже хочется на свежем воздухе летом. Ну, у людей есть вот этот запрос чего-то нового, чтобы сюда люди приезжали, оставались. Ну, если сейчас город преображается, наверное, раньше он ну, не был таким. То есть здесь особо заняться нечем было. Вот. Сейчас мы уже об этой песне, так сказать, не задумаемся, что там нечем заняться было, потому что есть чем заниматься.